Всем привет, у меня Mercedes-Benz 190 столкнулся сегодня с такой проблемой. При открытии и закрытии багажника эти пружины издают очень мерзкий звук растяжения, как с правой стороны, так и с левой. Сейчас я покажу вам, как это решить. Покажу вам решение этой проблемы. Заметьте, что звука нет. Просто ищем специально обученного человека, который придет и немножко пружинку. Да ладно, вы что, поверили? Какие вы наивные. Не верьте никому в интернете. На самом деле решением проблемы является обычная ВДшка. У меня ВДшки нет, есть хада. Вот, слушайте, эту я уже запшикал. Никакого звука не издает. А вот здесь еще немножко скрипит. Просто берем, пшикаем. Не жалеем. И наслаждаемся результатом. Долбоёб не туда запшикал. Вот, с второй попытки получилось. Слышите? Вообще ничего не слышно. Все, спасибо. Ставьте лайки, кому оказалось это видео полезным. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Здесь будет много разных интересных видео, которых вы нигде еще не видели. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.